Здравствуйте, дорогие телезрители! В эфире авторская программа «Закон налоги права» и я, ее автор ведущая Наталья Бельтюкова. Сегодня в рубрике «Актуальный вопрос» мы рассмотрим вопросы о первичных документах, как их вести и хранить. Далее наша постоянная рубрика «Новости от Аркада Грант» и под конец программы анонс наших следующих передач. Ранее вопрос введения первичных документов касался больше юридических лиц. Физические лица предприниматели не обращали должного внимания на этот вопрос. Однако в условиях новых правил, введенных налоговым кодексом, я хочу обратить внимание, что физические лица предприниматели также должны уделить должное внимание вопросу правильного ведения первичных документов, а также срокам их хранения. Итак, рассмотрим общие требования по ведению первичной документации. В пункте 44.1 налогового кодекса указано, что для цели налогообложения налогоплательщики обязаны вести учет доходов, расходов и других показателей, связанных с определением объектов налогообложения или налоговых обязательств, на основании первичных документов, регистра бухгалтерского учета, финансовой отчетности, других документов, связанных с начислением и уплатой налогов и сборов ведение которых предусмотрено законодательством. Причем налогоплательщикам запрещается формирование показателей налоговой отчетности, таможенных деклараций на основании данных, не подтвержденных вышеперечисленными документами. Обращаю ваше внимание, это общие требования, которые нужно применять относительно предпринимателей и юридических лиц с учетом других норм действующего законодательства. Во-первых, согласно статье 1 Закона номер 2063, физлицы, зарегистрированные в установленном порядке субъектами предпринимательской деятельности, относятся к субъектам малого предпринимательства. При этом не указанный законодательный акт, не закон номер 996, не обязывают таких субъектов малого предпринимательства, физлиц, вести бухгалтерский учет в полной мере. Иными словами, предприниматель, будь то общая система налогообложения или упрощенная система налогообложения учета и отчетности, не должен использовать план счетов субъектов малого предпринимательства, утвержденный приказом номер 186 и регистр бухучета, утвержденные приказом номер 422. Также предприниматель освобождается от обязанности составления и предоставления финансового отчета субъекта малого предпринимательства, форма 1М и 2М, приведенного в приложении 1 к ПСБУ 25. Это прерогатива юрлиц субъектов малого предпринимательства. Во-вторых, предприниматели, независимо от избранной системы налогообложения, обязаны в обязательном порядке вести учет доходов. Более того, предприниматели на общей системе налогообложения, согласно пунктов 177.4 и 177.10 Налогового кодекса праве включать в перечень своих расходов, непосредственно связанных с получением доходов, только документально подтвержденные расходы и обязаны иметь документы, подтверждающие происхождение товара. Книга учета доходов и расходов для таких предпринимателей утверждена приказом номер 1025. Что касается предпринимателей-упрощенцев, то те из них, которые избрали первую или вторую группу плательщиков единого налога, или же третью группу плательщиков единого налога без уплаты НДС ведут книгу учета доходов. Избравшие же третью группу плательщиков единого налога с уплатой НДС ведут налоговый учет доходов и расходов. Это оговорено в подпунктах 296.1.1 и 296.1.2 Налогового кодекса. Кстати, порядком номер 1025 и порядком номер 1637 определено, что данные вышеупомянутых книг используются для заполнения налоговой декларации. Поэтому их показатели на основании требований пункта 44.1 Налогового кодекса Украины должны быть подтверждены соответствующими первичными документами, которые имеют право изучать и проверять налоговые органы во время проведения проверок. Напомним, согласно статье 1 закона номер 996 Первичным документом является документ, который содержит сведения о хозяйственной операции и подтверждает ее осуществление. Таким образом, для цели налогового учета предприниматель должен вести оперативный учет, то есть составлять первичные документы. Более того, действующее законодательство в зависимости от вида деятельности и производимых операций может содержать требования относительно наличия других документов, например, письменных договоров и прочее. Поговорим более подробно о сроках хранения документов. Согласно пункта 1.2 раздела 1 перечня номер 41, данный перечень включает документы, которые образуются во время документирования однотипных, общих для всех, управленческих функций, выполняемых органами государственной власти, местного самоуправления и прочими предприятиями, учреждениями и организациями, независимо от функционально-целевого назначения, уровня и масштаба деятельности, формы собственности, а также документацию, которая образуется в результате производственной и научно-технической деятельности организации. С другой стороны, согласно части 1 статьи 51 Гражданского кодекса Украины, к предпринимательской деятельности физлиц применяются нормативно-правовые акты, регулирующие предпринимательскую деятельность юрлиц если иное не установлено законом или не следует из сути отношений. Следовательно, предпринимателям стоит придерживаться сроков хранения документов, которые предусмотрены в перечне номер 41. На этот факт ранее обращал внимание и Госкомпредпринимательство в письме от 27 февраля 2009 года номер 1899. Непосредственный же анализ пункта 11.3 раздела 11 административно-хозяйственное обслуживание перечной номер 41 показывает следующее. В нем содержатся документы по транспортному обслуживанию, которые можно отнести как к первичным документам, например, путевой лист, подтверждающим расходы предпринимателя, так и те, без которых таковой лицензируемый вид деятельности, как перевозка пассажиров, просто невозможен например, документы о техническом состоянии и осмотре транспортных средств или же необходимые для составления налоговой декларации, например предпринимателями на общей системе налогообложения для заполнения раздела 8 «Сведения о движимом имуществе декларации, утвержденные приказом номер 1395, куда вносятся данные о марке, модели, годы и выпуске и объеме двигателя транспортного средства. Для тех документов из пункта 11.3 раздела 11 перечня номер 41, которые можно отнести к указанным в пункте 44.1, Налоговый кодекс Украины, в частности, необходимых для учета расходов, других показателей, связанных с определением объектов налогообложения или налоговых обязательств, документов, подтверждающих показатели налоговых деклараций, документов, связанных с начислением и уплатой налогов и сборов, введение которых предусмотрено законодательством, установлен специальный срок хранения. Так, согласно пункту 44.3 Налогового кодекса, налогоплательщик обязан обеспечить хранение документов, определенных в пункте 44.1 Налогового кодекса, а также документов, связанных с выполнением требований законодательства, контроль за соблюдением которым возложен на контролирующие органы, не менее 1095 дней со дня подачи налоговой отчетности – для составления которой использовались указанные документы. А если она не была подана, 1095 дней с предельного срока подачи такой отчетности. В том случае, когда указанные документы связаны с предметом проверки, проведение процедуры административного обжалования, принятого по ее результатам налогового уведомления решения или судебного рассмотрения, такие документы должны храниться до окончания проверки и предусмотренного законом срока обжалования, принятых по ее результатам решений и решения дела судом, но не менее выше указанных сроков. Например, не менее 1095 дней со дня подачи налоговой отчетности. Для некоторых из документов, указанных в пункте 11.3 раздела 11 перечня номер 41, в нем же установлено специальное примечание относительно сроков хранения документов. Сроки хранения некоторых документов на транспортное обслуживание. Путевые листы, журналы, книги учета путевых листов хранятся 3 года. Заправочные листы – 1 год. Технические характеристики транспортных средств хранятся 1 год после подписания. Обращаем внимание, предпринимателю определяются сроками хранения документов Нужно учитывать, что состоявшаяся плановая проверка налоговых органов не является основанием для уничтожения документов до истечения сроков их хранения. Также отметим, что срок хранения документов по общему правилу в перечне номер 41 исчисляется с 1 января года, следующего за годом завершения документов делопроизводством. Например, по документам, ведомости, акты, переписка о техническом состоянии и осмотре транспортных средств 2011 года срок хранения в три года начинает отсчитываться с 1 января 2012 года. А примечания типа «после списания» и им подобные указывают на то, что именно с этого момента следует начинать отсчет срока хранения документов. Подводя итог, констатируем, для цели установления сроков хранения у себя документов предприниматель сначала должен определиться законодательной обязательностью использования того или иного из них, установить, используется ли документ для налоговых целей, в том числе для составления налоговой отчетности, и применить нормы Налогового кодекса Украины и перечня номер 41. Морские перевозки. Порядок перемещения товаров в контейнерах претерпел изменения. Кабмин откорректировал порядок перемещения товаров в пунктах пропуска через государственную границу, расположенных на территории морских портов Украины, во время контейнерных перевозок в прямом смешанном сообщении. В частности, откорректирована процедура доведения информации, подаваемой подразделением охраны государственной границы, таможенным органам и другим контрольным службам капитанам судна, представителям судовладельца или морским агентам при осуществлении контейнерных перевозок. На администрацию порта и перевозчика или его представителя возложена обязанность немедленной погрузки товара на судно перевозчика в случае запрета контролирующим органам ввоза такого товара на таможенную территорию Украины. При этом расходы, связанные с такой нагрузкой, возмещаются перевозчиком или его представителем, морским агентом, экспедитором и тому подобное. Определено, что продолжительность таможенного контроля товара, перемещаемого транзитом через таможенную территорию Украины в контейнере, в случае проведения предварительного документального контроля не должна превышать 4 часов с момента подачи предусмотренных законодательством документов. Исключено положение, предусматривающее проведение переосвидетельствования товаров комиссии. И еще одна новость для нотариусов. Определенно неожиданностью для большинства нотариусов Украины стало принятие Минюстом нового порядка совершения нотариальных действий на замену привычной для них инструкции. Первые профессиональные отзывы на документ однозначно положительным изменением называют то, что новый порядок имеет более понятную и четкую структуру в нем легче ориентироваться. Вот некоторые моменты, на которые следует обратить внимание. В порядке теперь содержится раздел о заведении наследственного дела, пункт 2 главы 10. Ранее этот вопрос был освещен в методических рекомендациях Минюста от 29 января 2009 года. Установлено, что при удостоверении сделок, выдаче свидетельств или оформлении других документов, экземпляры которых остаются в делах нотариуса, Выдержка из документа, по которому установлена личность гражданина, в котором отражены все заполненные страницы, приобщается к делу нотариуса. Под исключением, скорее всего, имеется в виду копия всех заполненных страниц, которые ранее прикреплялись нотариусом к экземпляру сделки свидетельства, который оставался в его делах. Копии идентификационных кодов должны оставаться у нотариуса не только по сделкам имущественного характера, а также в случае удостоверения подлинности подписи на заявление. Появилась отдельная глава 22 «Выдача дубликата документа». Ранее нормы о выдаче дубликатов документов были рассмотрены в главе 2 «Общие правила совершения нотариальных действий» инструкции номер 20, дробь 5. Следите за новостями на сайтах www.arcada.net.ua и www.tv.arcada.net.ua. Приглашаем на семинар Александра Клунькова 10-12 апреля 2012 года. Клунько Александр Анатольевич – это один из лучших специалистов в Украине по налогообложению, эксперт-консультант газеты Бухгалтерия автор многочисленных сборников систематизированного законодательства, бывший заместитель начальника Главного управления косвенных налогов ГНАУ. Общий стаж работы в сфере налогового законодательства – 18 лет, более 100 выигранных налоговых споров. Тема семинара «Последние изменения в налоговом законодательстве. Практика и рекомендации». Содержание программы бухгалтерского семинара Александра Кунько в Одессе 12 апреля 2011 года будет дополнена всеми актуальными вопросами на эту дату. Подробную программу семинара смотрите на сайте www.arcada.net.ua. Также вы можете присылать ваши вопросы, которые Александр Кунько осветит на семинаре по электронному адресу info.arcada.net.ua. Контактные телефоны 73 73 008 и 093 379 24 55. В заключение рубрики расскажу о действующих акциях. Актуально предложение от компании Аркада Гранд о регистрации предприятия или предпринимателя по самой выгодной цене. Также действует акция от компании Аркада Grant касательно программного обеспечения. Каждый, кто приобретет программное обеспечение, такое как Медок, Лига, Динай 1С с годовым обслуживанием получит в подарок сертификат на часовую консультацию по налогам, бухгалтерии или любому юридическому вопросу. Более подробную информацию смотрите на сайте www.arcada.net.ua. Если вы желаете принять участие в одной из названных ранее акций, обращайтесь по телефонам 73 73 008 093 379 24 55 или по электронному адресу infosobaka.net.ua. В следующей передаче мы предложим вашему вниманию сюжет о том, как прошел первый украинский форум владельцев бизнеса. Встреча лидеров экономики настоящего и будущего, владельцев и руководителей компаний малого и среднего бизнеса Украины с ведущими специалистами в области маркетинга, продаж, финансов, экономической безопасности, практики и психологии управления. На этом я прощаюсь с вами до следующей недели. Предыдущие выпуски телепередачи «Закон налоги права» смотрите на сайте www.tv.arkada.net.ua. С вами была автор и ведущая проекта Наталья Бельтюкова. Я желаю вам, как всегда, удачи и процветания. Більше ніж проста база даних нормативних актів. Це інтелектуальні і інформаційно-правові системи, що включають також багато аналітики, консультаційні матеріали, судова практика, довідники, шаблони, типових договорів, інструкції, багато що інше. З ліга закону ви швидко знайдете відповіді на будь-які питання. Галтерські та аудиторські послуги юридичні послуги для підприємств і громадян. Програмне забезпечення. Створення вебсайтів, маркетингові дослідження. У компанії працюють висококваліфіковані фахівці у всіх названих галузях. Аркада Гранд» – запорука вашого успіху. Звертайтесь до нас за телефонами 73 73 208 8093 379-24-55-725-02-85 Контактный имейл info-sobaka-arkada.net.ua Адреса сайту www.arkada.net.ua Программа «Дом», которую представляет компания «Аркада Grant, специально разработана для тех, кто мечтает о своем доме или квартире. Эта программа также работает для тех, у кого свое жилье уже есть. И тем не менее, есть еще и желание приобрести дополнительный пассивный доход, в данном случае от сдачи в аренду квартиры, купленной по программе «Дом». Программа «Дом» хороша для тех, кому нужно выкупить кредитное жилье, или для тех, кто хочет купить в рассрочку бизнес-недвижимость, или вариантов множеств. Каждую неделю компания «Аркада Грант» регулярно проводит игру «Кэшфлоу». Компания «Аркада Грант» представляет вашему вниманию этот своего рода эксклюзивный тренинговый курс, направленный на повышение финансовой грамотности, обучение управления персональными и семейными финансами, а также основам и логике инвестирования. Игра ⁇ Денежный поток ⁇ также учит основам таких форм инвестирования, таким как игра на бирже, спекуляция недвижимостью, участие в бизнесе и создание своего собственного бизнеса. Игра ⁇ Кэшфлоу ⁇ позволяет перейти от мышления бедного человека к мышлению богатых, понять, как принимают решения инвесторы и бизнесмены.